да что-то темочка уже очень т... тяжело после 25 лет да, потому что не дышишь выдыхать надо на кожу раз О, спинку прогнул после такого еще 10 раз можно все отлично Çundra çu çundra çundra çu çundra çundra çu çundra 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 çu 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 çundra çundra

Дождь, ой, сейчас бы на щуках, а дождь, по весь... веснянки на твоих щеках, а не дождь, пол восьмого утра перед работой, веснянки. Веснянки на твоих щеках, ты и мой элитный слабой у меня галь. Веснянки на твоих щеках, юни молодые, залишим у сердца. Ну, ты вкрала Давай дали вечно вести, чем за Ну Блять, это не видно, там спина. Да. На память! Так, дорогие друзья, и чтобы вам рассказать этот чудовый, приемный, вевторочный ранок. Ну, правда, он не чудовый, не приемный, и справды там только, что он вевторочный. Розкажу вам туда стішочок. Вітер розвіює її кудрі. Я перестаю бути мудрим. Перед моїми очима була пліснява на стінах. Її очима побачив я вихід із тіні. Це почуття працює просто. Кохання, сказочний постріл, і знову я на прицілі, її ніжні губи на мить стали моїми. І тепер я вірю, що не млека питающе, не мелка мечтающе. усе життя буду нести спасибі у вчинках, словах та зусиллях. Адже завдяки її силі чоловіком хтось став. и застоется до ныне. А? Вот это ультанул, да? Все, ребята, берем Укренерго, не знаю, кому что, кому американо, кому, кому по кучину ультуем, капучино, укоренерго, заряжаемся и вперед. У ну, меня уже, честно говоря, уже все, я уже, блядь, я уже реально, я боюсь считать дни. Я как вспомню, что последний видос назывался, я его, правда, переименовал, но последний видос первый раз назывался 68 дней без выходных. Я как вспомню эту цифру, у меня аж хреново становится, честно. А мне еще хуярить. Э -э, сейчас я вам скажу, ну, я уже не считаю, сколько я проработал, я уже считаю, сколько я осталось работать, потому что эта цифра меньше, чем столько, сколько я уже проработал. А осталось мне где-то, ну, я вам сейчас скажу, ну, где-то 20 дненечков, еще 20, а потом у меня еще небольшая идейка, то есть там, ну... ну короче, еще хватает короче, 20 дней тоже звучит много, давайте говорить 3 недели. Вот цифра 3, это еще, ну, 3, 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 недельки, 3 недели. Ну, неделя это, конечно, 7, там, типа, ну, если забыть о том, что неделя это 7, а просто слово неделя, то 3 недели, 3 слова неделя, 3 раза неделя. Ой, солнышко мое, давайте, Будда просыпается. Сейчас только что проходил Лукьяновку. Разъебано, а Макдональдс работает, потому что Макдональдс, Лукьяновка. Да, ребята, ничего на свете хуже нету, чем прощаться с деньгами. Тем более зная, что ты их еще не скоро получишь. Ну, еще и, прикиньте, за, за границу Вывожу, блядь, бюджет казну не пополняю, вывожу деньги в Польшу Отправляю гривны в Польшу сестре Ох, и вот, блядь, да Ну, зато, зато У меня, у меня вот такая вот штука По скидочке А еще вот такая вот Круглая По скидочке Бачу я тебя в снах По Дібровах зеленый по забытых стежках ты приходишь до мне. Да не треба нести мне квітку надежды. Да давно уже ты ушла в моей не шукай вечерами Ты у меня єдина, только ты Поверь, вот твоя вода Твоя чистая вода Твоя быстрая вода, синие... Ой, ребята! Сижу я, лыжу я, лыжу я, сижу я и думку гадаю Ой, как хорошо было бы сейчас без отжиманий без перуэйсика ну блин, в моей жизни так мало спорта за последние 2-3 недели где-то только 2-3 тренировки, 4-5 наверное ну я конечно на работе хожу но блин, не знаю, не знаю сейчас я сделаю песковый голос и быстро решу так, получается, сегодня у нас среда, среда, завтра четверг, потом пятница. У меня на поясницу на грудь, наверное, надо что таки еще поделать. Ну, блин, ну как же не хочется. Это просто, ну, посмотри, она такая мягкая, эта кровать. Эх, сейчас бы слушать песню. Веснянки на твоих щеках. А не вот это вот все. Веснянки на твоїх щоках. Yeah. Веснянки на твоїх щоках, ти є моїм з тобою медінка. Веснянки на твоїх щоках, юні молоді, залишимо серця. Я понимаю, цена 34 гривны. Вот это я понимаю. Ё-моё! Итак, пристебните внимание, мы взлетаем. Так, у меня стоит большой вызов. Мне нельзя падать, чтобы не разбились очки. Как, ребята? Ну, пока полет был и остается нормальным. Ё-моё! Так, ребята, ну что, я уже на работе, уже рабочий день, я в своем кабинете. Кстати, вчера я так и не упал. Я не упал. А потом мы пошли в Макдональдс и началась тревога. Так, давайте с вами встретимся уже после работы. И мне надо будет обсудить с вами пару тем. Ну, Где-то одну-две темы. Кстати, в название видеоролика. Ой, солнышко, Кранерго, все, буда просыпается. Так, ну что, работа у меня кончена, сейчас с вами поговорим, как я и обещал. А поговорим на такую тему, как ответвительность. Кухуя она вообще у меня появилась. И про тело. Сейчас э, разверну. Так, все, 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 я дома, сейчас поговорим, я на балконе. Ой, господи, ой, прохладненько еще так. Короче, смотрите, я заметил за собой, что я на работе стараюсь быть ответственным в меру возможностей, ну, типа, в меру того, как я считаю, что для такой работы необходимо, чтобы было ответственным, объемы, задачи и так далее. И, типа, Какого-то черта, я, ну, типа, меня смущала моя ответственность, меня. Ну, что-то как-то, ну, не знаю, не, не знаю, как объяснить, ну, смущало. Типа. Я это глотал, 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 какой-то промежуток времени глотал, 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 глотал. Я такой, типа, блин, мне надо покопаться. Почему я ответственный? Потому что я хочу, чтобы моя работа была сделана качественно. Я такой, типа, ну нет. Потому что я так воспитан. Ну, типа, да, но я всегда это отрицал, типа, ну, скажем так, что я с этим согласен, но я это бы не использовал. И я такой думаю, блядь, да мне просто страшно. Мне страшно, я почему-то боюсь, что меня нахуй убьют, уволят, оставят без денег. Я какого то хера во мне просто, э, блин, такой животный страх, что у меня сейчас просто э, оставят без средств существования. И поэтому я мне стала так гли, глимо, так гли, как это называется, гнильно самого себя, что я ответственна из-за страха, что типа это вообще не чистая ответственность, это вообще не про то. И вторая тема, ребята, сейчас вам скажу. Uh, как бы это сказать, у вас никогда, ну, чтобы я просто вообще сумасшедшим не показался, типа, у вас никогда не было такого, что у вас голова отстает от вашего тела, ну, в плане роста, то есть, мне надо что, ну, у меня тело уже такого взрослого, более-менее пацана, которое требует контакта с девушками, а голова этого не хочет, она боится, и, типа, она такая, типа, ты что, с ума сшел? С девочками надо играть, ну, типа, баловаться а не вот это вот, контактировать с ними. И у меня надо такое ощущение, что у меня детская голова с взрослым телом, и я не знаю, что с этим делать, я не могу это соединить воедино. Но такие вот у меня пока мысли. Так что, э, коротко вам скажу. Э, сегодня пятидневка закончилась. Мне осталось, получается, сегодня 1 августа, 17 дней еще получается 17 дней еще завтра два дня киевсе продолжаем без перерыва работать каждый день каждый день каждый день э, все давайте э, сейчас может быть будет следующая ставка просто как я пью кофе в KFC во время перерыва под музыку ла-ла-ла гулянка такая хулиганка